Уважаемые журналисты, мы пока сейчас даем такой промежуточный отчет, потому что, сами понимаете, еще процесс у нас продолжается. До сих пор есть масса каких-то спорных вопросов между комиссиями различных уровней, между, там, к примеру, областной, городской комиссией, между территориальными. Сейчас все равно еще мы находимся в так называемом процессе да, и подсчета, и передачи документации. Что вообще, как бы, хотелось сказать в двух словах, если разбить этот процесс на день голосования, да, и на процедуру подсчета голосов, да, День голосования, в принципе, прошел, как мониторили наши наблюдатели, в спокойной обстановке. Процедура голосования на участках, ну, по крайней мере, для наших наблюдателей не вызывала каких-либо там, вы знаете, таких особых нареканий на то, что она была непрозрачна, что кому-то там удаляли наблюдателей, там, журналистов, не пускали людей. То есть были какие-то инциденты, но они все носили, вот, где-то даже может какой-то ну, такой кумедный характер, да, на некоторых участках, да? а, но не было все равно какой-то системы и подготовки а, к тому, чтобы выборы сорвать в отдельно взятых округах или на отдельно взятых участках. А, открылись участки все вовремя, а, ну, в большинстве в своем. А, были случаи, которые мы фиксировали, сейчас просто принесут релиз, где конкретно указаны а, номера участков, где участки открывались с опозданием. Максимальное опоздание было, это один участок открылся на 40 минут. Это и есть нарушением, конечно, закона. Были составлены соответствующие акты, потому что ждали председателя комиссии, который должен был его провести первое заседание. Случались такие курьезы, на наш взгляд, тоже непонятные, когда вот происходила замена членов избирательной комиссии, и чем избирательной комиссии уже приезжал на работу в самый разгар. То есть пропуская первое заседание, пропуская свою присягу, и принимался, как говорится, за работу, ничего не объясняя ни наблюдателям, вот, и не давая вот, никаких э, пояснений в принципе, э, юристам, э, которые задавали эти вопросы. Э, что вот э, еще на что мы обращали внимание? Это постоянная информационная э, вот, э, шумиха по поводу так называемых каруселей. Мы подавали информацию о экзит-пулах, и так, вот, вот, то, что сейчас начали дальше все раскручивать в сети, что якобы все экзитбулы это были часть какой-то сети, были люди, которые стояли с листами, с бумажками, да, фиксировались подобные случаи, фиксировались, но не на всех участках. Где-то мы видели каких-то людей, где-то выкладывалось видео, фотографии. Но я сейчас на сегодняшний момент не могу сказать, насколько эта технология могла реально повлиять. Вот как мы эту ситуацию видели, когда забирали бумаги, когда рассматривали их, больше это подходило на некую такую проверку мобилизации вот своего электората. В основном это запускалась партия Новая политика, потому что в принципе не применяет, допустим, каких-то там технологий избирательных, да, а ставка основная была все-таки на мобилизацию своего электората. Но сказать, что в этой сетке как-то было зафиксировано, раздавались деньги, какие-то бонусы, там, какие-то пакеты, мы этого не видели. Когда вот ну, нам ставили еще раз подобные вопросы, ну... Я как бы думаю, не в компетенции даже общественных организаций, вот независимых, которые мониторят этот процесс, раскапывать до истины, что происходило с вот этими так называемыми людьми, с бейджами, со списками и там, я не знаю, с какими-то еще псевдосоциологами, которые маскировались под экземпляр. Мне кажется, эту ситуацию откомментировать на брифинге должны прежде всего правоохранительные органы, МВС. СБУ, потому что я вот, ну, для меня как бы немножко странная ситуация. За неделю до этого я присутствую э, там, на одной спецоперации, когда э, ну, перехватывают террористов. Да? И действительно там масса всяких взрывчатых веществ. Человек прокололся только на том, что он по телефону называл маркировку взрывчатки. То есть ошибка была в том, что он назвал первые две цифры, сразу сеть его вылавливает и накрывает этих людей. Все, максимально. Быстро отработал СБУ. А тут мы говорим про десятки тысяч, и сейчас пишут оппоненты, про сотни тысяч людей, которые были куплены, подкуплены, там, за какие-то гречки, за деньги и так далее и тому подобное. Может, то есть, наша милиция, спецслужба, прокуратура, такой факт упустить, когда в сети задействованы, допустим, да, вот, ну, давайте так говорить, тысячи людей, да, я думаю, нет. И если что-то наподобие такое происходит, значит мы здесь уже видим какие-то элементы коррупции, в том числе и с правоохранительными органами. То есть я думаю, им лучше всего эти все вещи разъяснять. <coughs> вот. Ну опять же, по основным нарушениям, которые были в день выборов, фиксировали ну, такие вот мелкие нарушения, как и голосование позамежной медленницы, да, и несколько людей в кабинку заходило. Ажиотажа очень большого мы не видели, чтобы были какие-то максимальные очереди на участках, чтобы как бы в этой всей кутерме происходили какие-то нарушения, да. Но в целом, в целом, весь процесс... Вот мы были сейчас представлены, у нас было 200 наблюдателей. Комитет избирателей Украины официально зарегистрировал 200 наблюдателей, и 200 наших наблюдателей присутствовало на участках. Вот, там, где находились наши наблюдатели, мы, по крайней мере, не видели какого-то внешнего вмешательства в работу комиссии. И также самое не видели каких-то массовых бросов, фальсификаций. То есть то, что могло повлиять на ход голосования и вообще, чтобы ну, вот, закрыть Голосование на отдельно взятом участке. Один был случай, когда кинули там э, какой-то посторонний предмет, урну опечатали. Еще один случай, мы там приводим, мы сейчас в релизе вы посмотрите, когда, допустим, два контрольных листа, да, то же самое урну опечатать. В основном, в принципе, э, шла очень быстрая отработка. Э, ставят вот, перед фактом, вот, вот, э, э, мы, мы ставим не перед фактом э, членов. Участковых избирательных комиссий, когда были какие-то нарушения, в принципе нам нравилось, вот, что не было какого-то противодействия и мобильным группам, и международным наблюдателям, и наблюдателям от Комитета избирателей Украины. Ну, из таких еще, я не знаю, вот, массовых нарушений, которые мы фиксировали. Так, ну. Я думаю, что все мы так более подробнее изложили в принципе в релизе, потому что э, на самом деле массив набивался информации очень плотный, И примерно у нас как бы с каждого района, э, вообще статистику скажу, вот если взять город Запорожье, с каждого района приходило по нарушениям от 18 до 20 нарушений на район. Э, лидерами оказался Арженикизовский, Шевченковский район по нарушениям. Все остальные как-то так равномерно распределились. Вот. Ну и переходим к заключительной фазе, это получается к подсчету голосов и к приему протоколов. Как я уже не выдержал вчера, написал пост на фейсбуке, потому что мои все люди уже были максимально уставшие. Вот, координатор наших наблюдателей Тайм Личенко вчера в 10 часов вечера покинула городскую избирательную комиссию. Действительно, коллеги, я ну, не могу этот факт сейчас никак проанализировать. То есть в чем проблема комиссии элементарно посчитать бюллетени? Почему на некоторых участках подсчет голосов э, длился до 9-10 часов утра? То есть э, ну, я пытался моделировать эту ситуацию, и мы проводили для себя э, в реальном времени, как вот сделать подсчет голосов. Мы брали студентов из вуза, раздавали разные бюллетени специально, их делают разными, чтобы легче было считать, по кучкам их разложить и посчитать. Студенты примерно участок, не должны голосовать тысячу э -э избирателей, тысячу избирателей, считали у меня за 45 минут и составляли быстро протокол. Как считать до 10 утра? Я понять не могу, просто, ну, вот, вот, вот Я даже вспоминаю свою там бурную молодость, когда там занимался бизнесом, и приехал на анголинга и привез там какому-то, там, я не знаю, предпринимателю огромную фуру этого сока. И он мне вынес вот так вот, вот пачки разных денег. И рядом стоит мой товарищ, что же Анголинга. Я говорю, как мне насчитать? Он сейчас. И так вот, вручную, раз, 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 и через секунду мне называют точную сумму. Так может с людей брать, в кучу, в работать, я понять не могу. Ну 600 человек на участке до 10 утра. В чем там может быть проблема, если комиссия не останавливается, не составляют никакие там протоколы, перечеты, нет спорных вообще никаких моментов. Такая же ситуация у нас сейчас идет по подвозу. Но приезжают люди, которые реально в школе гуляли арифметику. Ну вы же видите конкретно не бьется цифра, да? И вы это указываете в протоколе. А зачем вы привозите вот это все конкретно привозите и сдаете в городскую избирательную комиссию? Я уже не говорю про, про такие казусы, когда ну, были умники, которые привозили сразу четыре версии разных финальных протоколов. Я говорю, а вот смотрите вот на, на, на подбор, вот тут мы ручкой ручку тут это так, а тут, ну, тут фамилию подмахнули, а тут цифра не билась, а Валерия сказала, что можно взять и округлить. И, ну, а это что снимают камеры, там наблюдатели, как открытой... раз ОБСЕ приехала? ну стыд просто. И она говорит, у нас тут такая печать из кармана, я сейчас проштампую, все нормально, не переживайте. Но элементарная норма, но вы же там присутствуете в комиссии. Вы прекрасно понимаете, что секретарь не отправляется ни в какую из мобильных групп. Он до конца сидит на участке и охраняет печать. Нельзя его возить за пределы.